Добрый день. Полистала, полистала свои странички, давно не делала расклад на месяц назад мы уже делали. Стучит, гремит. Ну, такой коротенький. Выберите свою колоду, свой вариант. Вы можете загадать как для себя, как для своего любимого, как там еще для кого. Либо. Вот. Поэтому выбирайте. Один вариант, 4 варианта, 4 колоды. Один вариант себе, другой там на кого-то и так далее. Вот. Делала расклад по Турции, потому что, ну, такие версии разгоняются и очень довольно-таки серьезно на тему, что это все-таки сейсмооружие. Ну, ребята, даже расклад, даже карты Таро очень интересно показали. Движение Земли, движение этих плит сдвинулись довольно-таки серьезно. И землетрясение, цунами, это все выброс психической энергии. То есть насколько ее уже на Земле скопилось вокруг планеты, на нашей планете, под землей, на земле, скажем так, ну, настолько психической энергии со знаком минус скопилось, что просто земля не выдерживает. Вот повторюсь еще, если остров один есть с размером Францию, плавать не то в Атлантике, не то в Тихом океане, из мусора, что можно дальше говорить? Так это один, уже еще один остров нашли. Ну, как бы вот такие моменты. Ну, думаю, пока я тут болтала, разговаривала, вы уже вариант себе выбрали. Давайте будем смотреть. Немножко отодвину. Вот так вот, чтобы я ничего не перепутала. Ну и первая колода. Давайте посмотрим, кто выбрал. Для тех, кто выбрал вариант номер 1. Что будет в течение месяца? Стучать, греметь, на пороге стоять и так далее. Ну и так, стучит. Ой, тоска, печаль. Ну и вторая тут потянулась карта. Тоска, печаль, закрытая дверь. Вот. И уход. Может быть, ссора, скандал, расставание. Карта. Вроде бы как все было хорошо. Вот. Ну, по итогу получился неприятность, получился скандал. И это все стучит. Сможете ли вы это... ну, как нейтрализовать, ну, я не знаю, поэтому сами подумайте, сможете ли. Так, гремит. Но опять же, еще пятерка, еще одна пятерка, болезненное состояние, может придется тратить деньги на что-либо, вот, может быть разорение, здесь еще может быть воровство кому-то там, поэтому будьте внимательны, будьте осторожны со своим имуществом, вот, с карточками, кошельками, следите за всем этим, следите. На пороге стоит обман, подлость, предательство. Это что ж это такое? Что ж это за вариант такой у нас получился? Самозаблуждение, обман, неясность ситуации. Ну, то есть требуется какого-то прояснения. Но не проясняйте это с кулаками, с эмоциями, то есть с холодным разумом, с холодным расчетом. Тогда вы сможете что-то прояснить. Дверь откроет. Еще одна. Ай, это карта и 3 проблем, и запутанности, и переживаний. Но это еще карта магических действий. Ну что за 3 проблемы? Давайте попробуем узнать. Это разрушение, удар, разрушение любовных связей, любовного треугольника, соблазнов. Ну, вот эти все 3 проблемы, те, которые вот они наблюдаются. Это и любовные отношения, это и зависимость от этих отношений. Может быть, уже и время им разрушиться. Они слишком болезненны для вас стали, поэтому не исключено, что здесь применяются какие-то магические действия. Вот. Либо на вашу пару, либо со стороны
партнера. Вот. Дверь закроет. Обнуление, какие-то глупые поступки. Все-таки обнуление, все начать сначала. Может быть, перевернуть этот весь лист с трагедиями, с препятствиями, с потерями там и так далее. И начать все сначала. Все дела покроет. Здесь может быть переезд в новый дом, перемена места жительства. В принципе, ну, как бы двери открывается довольно-таки неплохо. Может быть, приглашение какое-то. Сердце успокоит. Дама жезлов. Ну, если дама, это вы, дама жезлов, огненной стихии, вот, то сами себя и успокоите. Либо это может быть некая подруга, которая там вам что-то подскажет, что-то посоветует, или вы просто с ней поговорите, и она вам сердце успокоит, и все перекроет. Начало нового пути, будет желание открыть какие-то тайны и начало какого-то движения. То есть, и это еще тоже карта магии. Может быть, действительно там энергии наберетесь. В прошлом у вас уже повторялась такая ситуация. Вот. Ну, в принципе, закончится все должно нормально. Поэтому вот такие не очень хорошие события вас ожидают по первому варианту. Так, вариант номер 2. Вариант номер 2. И что же для варианта номер 2 у нас тут получилось? Стучит. Какие-то известия, быстрое движение, перемещение. Гремит. Ой, ну что гремит? Семерка мечей. Это карта обмана, карта хитрости, карта обходных путей маневра, карта мошенничества. Вот. То есть, либо у вас такой хитрый план, либо вас могут обмануть. Не исключено мошенники, которые вас обольстят, вам расскажут, какая вы классная, хорошая, или там еще какие-то дифирамбы попоют. И в итоге может произойти обман. На пороге стоит... Ну, на пороге стоит какие-то приятные, вот, какие-то известия, может быть, романтического характера. Вот, что еще? Ну, что-то приятное, вот, я бы так сказала. Дверь откроет. Ну, дверь откроет, ничего не откроет. Дверь откроет некий застой. То есть движения никакого, зима, холод. Ну, то есть какой-то застой, могут быть какие-то препятствия, замедленные движения. Может быть, здесь идет речь о романтической некой переписке. Вот, скорее всего, ну, корреспондент, тот, который на другой стороне, да, он может вам обещать, но ничего не сделать. И вследствие чего вы будете просто сидеть и ждать. Дверь закроет. Какое-то получение денег, получение какой-то прибыли, получение материальной помощи откуда-то, ну и радость, соответственно, от этого, дары. Все дела покроет, ну, зависшая ситуация, все равно холод, зима, вот она идет, все дела покроет, что-то зависит. На ситуацию нужно посмотреть совсем под другим углом, чтобы не стать жертвой. Вот, это еще тоже в том числе карта обмана. Сердце успокоит. Будете, ничего не успокоит, будете в голове тут крутить, перекручивать 150 раз, накручивать себя. Ваш ум, ваш мозг будет рисовать кучу всего самого страшного, что только есть. Это могут быть еще и кошмарные сны, увеличивать вашу мозговую деятельность, скажем так, ну, в кавычках. Сердце успокоит. Ну, король. Может быть, вы там пообщаетесь, переговорите или еще что-то. Здесь может быть и начальник, какой-то предприимчивый мужчина, который вам успокоит сердце. И все перекроет. Получение результата, ну, не такого уж и быстрого. И я вам хочу сказать... Для того, чтобы получить какой-то материальный результат или результат от своих действий, ну, придется подождать. То есть, ну, вот так. Поэтому не нужно слишком накручивать себя, эмоционировать. Все идет, как бы все своим чередом идет.
Даже получение прибыли тут, это все нормально. Так, вариант номер 3. Третий вариант, что у нас тут получается? Давайте посмотрим. Стучит. Ну, завершение какого-то результата. Вообще, эта карта хорошая, да? Это карта и завершение облегчения, исполнения желания, перехода на новый уровень. То есть, вот сейчас вам стучит переезды, перемена места жительства там, и так далее. Расширение границ, расширение собственного кругозора. Гремит. Ну, получение, скажем так, удовольствия каких-то вариантов действий, но не готовность приступить, не готовность, ну, что-то начинать, что-то делать. Вот такая вот на пороге стоит. На пороге стоит договора, он уже у вас этот договор, там, дружба, может быть, сотрудничество, там, ты мне, я тебе, давно стоит, как по времени, да, ну, может быть, вы действительно не готовы приступить к каким-то взаимовыгодным условиям, взаимовыгодным сотрудничеством. Но, может быть, на ваш взгляд, это не совсем все взаимовыгодно. Это такая карта, она может быть и не взаимовыгодная. Дверь откроет. Ну, опять карта времени. Ну, тут я дополнительно, то есть, ну, какие-то правила, традиции, верховный жрец. Вот, может, длительное время вы уже находитесь под покровительством высших сил. Эта карта тоже может об этом говорить. Вот, может говорить о том, что есть у вас, либо будет какой-то... Это что у нас? Дверь откроет. Некий покровитель, который, ну, в каком-то ранге, да, время подойдет, либо длительное время, либо время подойдет, и какие-то правила, традиции, какие-то договора, официальные документы, бумаги, может быть, все-таки вы будете рассматривать. Дверь закроет. Перемены, полная трансформация, полная перемена каких-то событий, перемена в вашей жизни. Ну, смотрите, здесь у вас уже идет 3 старших аркана из 6, то есть половина. Обратите внимание, когда выпадает много старших арканов, говорит о том, обратите внимание на сегодняшнюю жизнь. То есть здесь закроет полная перемена. Старая жизнь закончится, начнется новая. Как бы вам болезненно не было, как вы не оттягивали время. То есть здесь карта «Старая жизнь» закончилась, начинается новая. Это то же самое, ну, они разные, да, но примерно одно и то же. Если не закончите благополучно, не подтолкнете к себя каким-либо действием, то это закроется болезненно. Все дела покроет. Сила движения, энергия, все это у вас есть. То есть превозмогание себя, все получится. Сердце успокоит. Ну, а успокоитесь каким-то обманом. Возможно, это любовный треугольник. Ну, вообще это как и предательство. Опять же, повторюсь, как бы общие расклады, да, может быть, вы успокоитесь тем, что кого-то обманете, обхитрите. Вот, и вы этим успокоитесь. Ну, причины мы не будем разбирать, да, может быть, и нужно было обмануть, обхитрить там ситуацию, там человека или еще что-то такое. Ну, вот это вас успокоит. Все перекроет. Лицемерие, двуличие. И вот как открыла, да, вот как открыла. Здесь карта 20, здесь на дне колоды карта судьбы. Говорит о том, что у вас действительно судьбоносные события, может быть, не в течение месяца, они, скорее всего, уже начались и продолжают еще идти. Это кармические карты, это судьбоносные события. Вот, поэтому обратите внимание, будьте внимательны, будьте осторожны с обманщиками, с мошенниками, с подписанием различных договоров, там купля-продажа и так далее. Вот, ну и в то же время, если вы решили кого-то обмануть каким-либо доступным способом, слицемерить, поодевать маски,
Будьте внимательны, потому что все там видно, сверху все видно, скажем так. Даже, ну, сами мы можем увидеть. Собственная душа, я имею в виду. Так, и вариант номер 4. И вариант номер 4. Для тех, кто выбрал вариант номер 4. Стучит. Ну, какие-то известия, какая-то склока, какое-то наблюдение, манипуляция. Ну, нехорошая, неприятная, скажем так. Гремит. Ой. Ну, карта отличная. Гремит вам получение шансов, получение денежек, исполнение желания, несмотря на эти неприятные здесь известия. На пороге стоит. Перемены медленные, карта суда, медленные перемены, возрождение, может быть, то, что длительное было, тянулось, вот оно, вот наступает. То есть это карта обновления, это карта возрождения. Дверь откроет. Ну, вот, может, поэтому и шансы даются, да. Дверь откроет, придется где-то побиться лбом стену. Это карта прошлого. Уже все равно отголоски прошлого, ну, они еще будут пока. И придется где-то ставить защиту, самозащиту, от чего-то обороняться, защищаться. Дверь закроет. Ну, слезы, расставания, ну, какие-то потери, сказали, я бы так сказала. Ну, скорее всего, это все созревает уже. И еще, опять же, обратите внимание, то, что стучит, это известие, манипуляции, неприятная склока. Ну, возможно, вы сможете этого избежать. Так, все дела покроет. Ой, аж 2 карты выпало. Ну, все дела покроет. Ну, как бы потеря чего-то, вот 2 пятерки, это будет не по зависящим от вас обстоятельствам, да, вот как какие-то потери материального характера, с чем-то придется расстаться, но для того, что у вас уже созрела ситуация, либо созрел результат получения, уже получение результата, то есть у вас созрело, это может быть и по работе, и в любой ситуации, то есть... Ну, тут мне идет такая поговорка: не было бы счастья, так несчастье помогло. Ну, вот как-то так. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет. Ну, видите, семерка, то есть хорошо. Сердце успокоит. Ну вот, карта выбора, карта, может быть, дружеских отношений, любовных отношений, партнерских отношений. Вот, ну, в принципе, все перекроет. Все перекроет. 9 мечей. Но все равно вы будете переживать. Ну, что это значит? Все перекроет. Это как бы пауза, да, все страшно, ужас. Ну, будете дальше бояться. Семерка кубков. Боже, это еще и карта магии. Она с королем связанная. Это с королем кубков связанная. Карта может быть мечты, от того, что мечта не исполнилась с этим королем. Этот король может вам нервы потрепать. Ну вот так. Вот такой получился вариант номер 4.